Вам когда-нибудь говорили, что вы храпите так сильно, что рядом с вами невозможно уснуть? Если так, возможно, вы страдаете от синдрома апноэ во сне. Это опасный недуг, который препятствует притоку кислорода в сердце и головной мозг. Из-за ночного апноэ вы просыпаетесь так часто, что когда вы встаете утром, вам кажется, будто вы совсем не спали. А еще апноэ приводит к опасной гипертонии, потере концентрации. Вы даже можете лишиться водительских прав. Апноэ во сне может даже привести к сердечным приступам. Ваша медицинская страховка может покрыть аппарат поддержания положительного давления в дыхательных путях, но фактически лишь половина пациентов, страдающих апноэ, действительно им пользуется. Вот почему вам необходим Super-Light – зубной аппарат от Лайла Рагуа, который предотвращает храп и апноэ во сне. Super-Light компактен, удобен и, что самое главное, выгоден на 100%. Наши тестирования показали, что он сохраняет свою эффективность долгие годы. Так что, если вы страдаете от апноэ во сне, нажмите на ссылку, чтобы заказать проверку зубного аппарата Super-Light, или посетите главную клинику Лайла Рагуа в Топ-и-Хиллов в Тель-Авиве. И не забудьте заглянуть на наш сайт прямо сегодня www.snore.co.il.